Здравствуйте, всем привет. Вы знаете, сегодня я записала очень-очень интересное, очень доброе, очень хорошее видео. Вы видите, здесь вот на тополе у нас живет белка. Я уже ухаживаю за белками, уже вот какие белки к нам не приходят, и и белки, я их кормлю, я водичку выношу, у нас там кормушка. Четыре года я за ними ухаживаю. Итак, ну это впервые такое видео я засняла. Итак, тут белка поселилась у нас на тополе. Вот. Она, очевидно, тут родила деток. Четыре, четыре маленьких печенка. Вот, Потом она куда-то исчезла. Белочек не было видно. Потом она по проводам бежит и в зубах что-то держит. Она переносила с какого-то места, с другого, сюда же на тополь переносила в зубах маленькие рыжие комочки. Даже один, вот она одного перенесла, побежала за другим. А один там, один из них, вот если вы, если увидите, там не четверо, а трое бегает. А один там такой вот, ну везде, вот ну такой, бегает везде, не слушается маму. Так вот, одного я подобрала, бельчонка, он был окровавленный, его кто-то побил, у него носик был в крови, я обработала ему носик, все, хотела ставить, выносила, думала, мама найдется, но мама, мама не нашлась. Потом смотрю, белка бежит по проводам и несет бельчонка, я быстренько взяла бельчонка и отнесла на тополь, посадила и он побежал туда. И вот четыре малыша остались мама. Мама, видите, очень хорошая. Очень-очень хорошая. Ну, вчера э, вороны, огромная ворона серая, э, бежала за маленьким бельчонком и чуть его не убила. Таким клювякой своим по голове, по голове его била. Вот. А сегодня там вот эти дворовые собаки э, напали прямо на бельчонка, он забежал там в большие кусты и все. Видите, он просит кушать у мамы. Они еще вот от сиси уже не, не сосуд, а она вот берет вот так э, этот э, жует и потом из ротика дает. Им. Так вот, дорогие мои, она хотела перевести, спасти этих бельчат, потому что было здесь сейчас очень-очень опасно, на этом тополе опасно. Котов нету, но есть эти вороны, вот они охотятся на бельчат, и собаки. А бельчата сейчас вот не понимают, что нельзя бегать, и выскакивают, они опасности не ощущают. Так вот, белка решила перенести их куда-то, перевести, но у нее никак не получается. Когда вы видели мамаши, там у нас детская площадка, мамаши, папаши, детей понаводили, дети стоят, кричат, кидаются там. Я им говорю, дайте дети, детей перенести маме. А что такое? Ну такие люди, понимаете, она так боится. И потом она перебежала на другое дерево. Вот вы сейчас увидите, она из этого дерева, я уже попросила всех отойти оттуда, чтобы она свободно э, отвела деток в другое безопасное место. Она, очевидно, уже место это нашла, потому что она одна убегала, а дети остались здесь на тополе. Вот у нас кормушка, здесь у нас орешки постоянные. Вот. Потом она перевела их вот на топ, не на тополь, а на линь. Вот они сидели, тут окружили снова, вот на липе, э, окружили дети, не дают пройти ей, она боится, детки бегают за ней. вот. Э, я попросила, чтобы они ушли оттуда, они нехотя поуходили, но некоторые остались, и вот пугают, фотографируют все. А никто даже никогда ни водички не даст им, Сама ни вода. орешков не даст, а вот когда фотографировать, так все ну, Понимаете, нет никакой доброты у людей. Так вот, что я хочу сказать, вот смотрите, вот они бегут. Мама хотела их перевести, а там люди идут другие, женщина идет. Женщина увидела их и остановилась, чтобы они побежали. Но она, видите, снова испугалась и назад. Бегом снова ведет детей, снова на липу. Видите, у нее так, опасность кого испугалась. Вот людей она даже боится. Вот они пережидают. А маленькие дети, вот они все равно не, не понимают ничего. А вот стоят и лопатками бьют, и палками там бьют. И вот мама соскочила. И смотрите, что, смотрите, что. Каждый побежал за ней, а четвертый остался там, на том месте. Вот трое здесь, а четвертый уже на том месте, где она это гнездо себе. Смотрите, куда она. Это балкон, на котором в этой квартире уже столько лет, лет десять никто не живет. Заброшенный балкон. Там всегда были эти голуби, всегда выводили своих пенцов. И вот смотрите, она зашла, тут такая коробка там у них, и она в этой коробке бельчат этих разместила. Там видно, что-то там разрыло. И вот смотрите, все они на новом месте. Ну что, Будем наблюдать, как сложится и дальше дальнейшая судьба. Все, до свидания.